моя дворовая банда. Мы знакомы много лет, но ты не приходил ко мне ни за советом, ни за помощью. Малыши, с которыми мы делали штаб лучших друзей. Вот они, мои лучшие друзья. Лучше них у меня никого не было. Когда у меня уже были Настя и Катя, я приезжала в мой двор. Моя малышня дворовая уже вот такая была. Господи, что ты хочешь от нас? И мне очень хотелось вернуться в их компанию, но я уже была мамой. Я мама Стифлера. Мужней, женщиной, девушкой, не знаю. И, конечно, так. Пришла, поздоровалась, пообщались, посмеялись, сфотографировались, ушла. Что только не взяли, самолетик и мыльные пузыри. О, банда у нас. Костя предпочитает от нас подальше идти. Сегодня наша банда еще больше. Нас очень много. Кто вообще с тобой? Мама, это моя банда. 11, все правильно. У свой человек в казино, спец по машинам, напористый негр. Собирайся, народ, кто играть идет, и кто идет, тот за палец хватается. Вообще, похую. Мы вас не спрашивали, не приглашали, уходите. И мне очень понравился этот вечер. Пусть этот вечер. Я звоню своей маме. Не смей маме звонить. Я скажу, что ты балуешься. Не смей, бля, не звони маме только. Лишний раз убедилась, что мне в обществе детей очень хорошо. Наша банда ушла плавать на корабле. Ни пуль про запас, ни пороху.